неизлечимая болезнь у людей, злоупотребляющих вейпом. Участились случаи попкорновой болезни, это такой вид бронхита у людей, которые злоупотребляют вейпом. По сути, эта болезнь подразумевает под собой воспалительный процесс, на фоне которого формируется фиброзная ткань. Проще говоря, рубцовая ткань, похожая на шрам. И чем больше подобной ткани в легких, тем больше развивается дыхательная недостаточность. И, скажем, любое ОРВИ, которое провоцирует трахеит, бронхит, может стать для человека летальным. Сам глицерин при малейшем нагревании формирует аэрозоли, которые оседают на альвеолах наших легких. А вот при сильном нагревании глицерин образует акролеин, который и провоцирует воспаление, не позволяющее потом слизистым заживать. А значит, формируется процесс, который не позволяет восстанавливаться клеткам легких. А вас все еще удивляет тот момент, что многие сейчас кашляют месяцами, а бронхиты и пневмонии не поддаются лечению антибиотиками. Еще больше интересной информации о здоровье в моем аккаунте.